Так, доброе утро, доброго ранга. <как> Футбол <как> вчера. Что мы бачим? Как завжди с УПЛ. УПЛ. Сразу хочу сказать, вот <как> Бурбас есть, он чмо. Самое настоящее. <как> Появился его ВОГ. С крамером они ведут. Кто тянет ЛНЗ? Да и ЛНЗ вообще никто не тянет. ЛНЗ по игре на первом месте. Все. Как это они его шахтер этого Бурба? Бурба с негодяй говно. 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 <coughs> такое платное, такое заказное шлюшка. Он пока не вел свои влоги, я как-то на него ровно дышал. Вот это начал слушать. Ну говном говно. Не объективное, просто <с intensity> по Ренатиком и все. Чмоня. Так. Полтава рух. Ну там был снег. ну понятно, была битва, команды примерно равные. Ну, рух благодаря Бабукару Фаву забил два мяча и выиграл. Так. ЛНЗ заря. ЛНЗ обыграл зарю. Что там тянуть? Я, <coughs> я ни одного матча с ЛНЗ спорного не увидел. Говно мама родила. Мама не виновата, что оно выросло такое. Так. Динамакиев верес. Пономаренко забил. Тиаре забил. Вы надо выгнать с команды. Тиаре это не игрок Динамакиев. И, и, Андрей Николаевич Ярмоленко. У Вереса было 2-3 момента, могли сравнять. Они просто свои не забили. У Вереса были стопудовые моменты. Вряд 3-0 это ни о чем. Гоу Ярмоленко, ну поздравляю, молодец забил. Хочется отметить, какие тупые сейчас там вышли молодые фланги выпускают. Они вообще не умеют подавать. Вот пусть этот Костюк задаст вопрос, ну ты уже игрок основы на маки. Как ты подаешь фланг? Во-первых, они его бьют, а он улетает непонятно куда. Посмотрите, как в Испании люди отдают мячи. Даже в той же самой Жироне. <coughs> Просто дичь. Ну, я маленько забил хорошее. Тот, что ему отдавал пас на ход, хочу отметить этого игрока. Так, Шахтер, Донецкий эпицентр. Ну, там сразу Пенати поставили. Это Тарал, <coughs> тренер эпицентра на судью, ну, там был пенальти. Он отмахнулся, ударил по лицу, без базара. Ну и эпицентр вчера, они обычно так бьются цепко, а вчера они развалились. <соспаливание> Первый тайм так более-менее, а во втором просто посыпались. И вот эти уже Уке Мейверес, Элиас <соспаливание> забивали, как на тренировке. Ну, Шахтер никакая команда. Эрдоган пустой, уйдет. Ну Эрдоган, пустое место. Это самый худший шахтер, который я видел за всю свою жизнь. Да? С 1982 года, как я смотрю матчи. Таблица. ЛНЗ 35, Шахтер 35, Полесье 30, Динамо Киев 26. Но за Динамо Киев вплоть до Зари там все в 3 очка идут. Где там рух? 10. Десятое место. Ну, молодцы. АПЛ. Я, на заставке у меня будет Зубков, потому что вчера, который он матч выдал, просто чумовой. Я отдавал и бил. У Зубкова было коэффициент от XG. я вообще не понимаю, какой огромный. 3-4 удара у него были опасных, протарели или потянул. Потом он бил рикошет и влетел ворота после его удара и забил гол. МВП недели среди украинских футболистов. Молодец. <coughs> Вышел Секан, Батагов, они слабо сыграли, и Батагов слабо сыграл, их Бешикта сначала рвал, ну там нормальный состав, Абрахам и т.д. и т.п. Они летели просто в дрыс, ну а потом взяли за ум и забили красивые мячи. Так, АПЛ. Брэнфорд, Лидс. Так, что там наш Ярмалюк? Угу. А ярмалюка вчера и не было на основе. Да. Ну, игра была равная. И у Лица и у Брэнфорда были моменты. Поэтому 1-1 обоснованный счет. <coughs> Сандерленд Ньюкасл. Ну, Вольтемаде подключился к обороне и впритык ударил под перекладину, вратарь был бессилен, только в свои ворота. Мяч красивый, но в свои. А потом Сандерленд второй тайм засушил и все. МВП матча этого тура на Тенгем. Какую они игру вчера выдали против Тоттенхэма, это просто трендес. Вестхэм Юнайтед остановил, ну была битва. На 80-й минуте Морган Роджерс забил победный. Ну, матч был просто шикарный. Я как говорил, матч будет примерно равный с небольшим преимуществом остановил. И не благодарите. Кристал Пелос Мансити. Ну, Кристал не взлетал. Хован, как хищник свои, забил головой из пенальти. И Фил Фоден. Ну, как обычно, под вторым темпом ему дал вот этот Шакри. А он троечку дал. Я, как и говорил, уверена, победа Мансити не благодарите. Форест, конечно, вчера просто шикарно. Это Каум Хацана 2. Я, я не помню, первый или второй по дальней дуге такой забил, что мама дорогая. Косячил э, за, этот, э, вратарь Викарио просто днище в Тоттенхэме. Он и первый привез, и второй надо было тянуть. Ну, второй мяч на исполнение. И Ибраим Сангаре забил тоже шикарный мяч. Форест. Я, наверное, сделаю калаш такой зубковый, но Тонгем Форест. Просто молодцы. Преобразилась команда. Зинченко сидел на бане, по-моему, да. Но он играл эту. Я так понимаю, Зина будет сюда выходить на все кубки. Англия, английская лига, играть в лиге, и, и где они там играют? Европа или чемпионов. А на матче основа основы будет выходить либо по травме, либо по позициям на замену. Так, что там еще вчера было? Ну, вчера классный тур был. Сегодня Ман Юнайтед Бормут. Но я думаю, Ман Юнайтед. Без разговоров. Болония Ювентус. Ну, первый тайм был за Болонии. Они там все обсучали. Должны были забивать два. <coughs> а второй тайм Ювентус размазал Болонию. Кабаль забил с навеса. И потом еще было момента два. И потом удаление было в Болонии. Заслуженное. Дженуя. Ну, Женуя проиграл по всем сатям, Интер забил два. Могли еще два забить. И потом хочу отметить... Витиньо красивый гол забил за Джену. Ну и не более. У Интера еще было пару моментов. <coughs> Верона выиграла на выезде у Ферентины. Ну, не может слететь Ферентина. Ну и как я и говорил, у Динеза даст бой. На поле. И Юрген Эккельнкамп забил на 73-е. И у Динеза взяли волевую победу над Наполе. И не благодарите. Так, таблица. А сегодня Ромаш будет с КОМА играть. Можно посмотреть, посмотрю. А света не будет. Ну, бывает, случайно включают. Интер 33, Милан 32, Наполе 31, Рома 27. Такого слабого чемпионата. И, а Италии я уже давно не видел. Очень слабый. Крайне слабый. Так. А интересно, а Эмполи как там? Эмполи. поли проиграли Юве Стабио. И проиграли Палермо два подряд матча. Что там у нас по табличке? Десятое место. Когда-то играли в вышке. Так, у Алига. Ну и не благодарите. Мадрид, как я говорил, выиграет 1-2. А у Авеса. радрига Родриго. Родриго начал забивать. Молодец, ожил бегает, целуется к этому главному тренеру. Э, так, Сельта обыграла Атлетик, как я говорил, не благодарите. Светберг и Абделауи забили. Это читаемо было. Севилья вынесла Авьеда, как я говорил, не благодарите. Адам, Соу, Мэнди, Эджука. Так, ну вчера Испания сыграла просто как писа Ставки это зло. Так. Марсель смотрел Монако. Монако было намного лучше Марселя. Чего не забили, не засчитали первый гол ворота Марселя, непонятно. Коррупция, стопудово. Там вообще непонятно за что. Там настолько пассивный офсайд <coughs> был, что вообще. Второй мяч, понятно. Забил хороший мяч этот <coughs> с Монако, но был чуть не игры. Бел а первый мяч вот это, что забил э, черненький Камара, то ну, ну, шикарный мяч забил. Ну и Грин вот в самом конце забил гол. Марсель вчера был намного хуже, чем Монако. Монако вчера выдали топ-матч. С Разбургу 0-0 ожидал все-таки победы от Страсбурга. Он на всех фронтах, видите, они задыхаются. Так, Асер проиграл Догам 3-4. Думал, будет ничейка. Ну, в принципе, логично. Ланс обыграл Ницу, как я говорил, 2-0, уверенно. Так. Сейчас тут у меня прыгает. У Отсона Эдуард забил 2. 15-57. Лансу надо выиграть, что тут, тут и ежу не надо ходить. Так. Так, так, так. Что это? Леон обыграл Гавр, как я говорил. Ну, вчера Франция более-менее. Ланс Леон предсказал, Марсель предсказал. АСР правильно, Страсбург не выиграл. Ну, <coughs> я ж не этот, не Немецкая Бундеслига. Вердер вынес Штутгарт. Вот Штудер Венис Вердер не ожидал, конечно. Думал, все-таки попадаются. Бавария 2-2. Сенсация. <coughs> Сенсация. Ну, и они и так за края идут впереди. Фрайбург, Баруси 1-1, как я говорил. <coughs> Германия так еще раз идет. Бенфика вынесла 4-0 <coughs> Морей Рейнса. Но ну, у них даже нету хайвайцев. Поэтому я вам <coughs> описать не могу. Павлиди забил 3. По табличке, что там у нас? Бенфика идет уверенно третий. <coughs> Отстает на 3 очка над А Ну, тут и за первое место еще ничего не ясно. Упор до 37 матчей. И великолепная <coughs> игра <coughs> Зубкова. Проигрывать 3-1 из зубков сделал игру, по сути. И мог еще забить. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня, верим в лучшее.